Торгово-виставковий комплекс «Світ» – це широкий асортимент різноманітних світильників, люстр, бра, торшерів, садових та елітних шкіряних меблів. Пропонуємо ексклюзивні люстри та дзеркала за найдешевими цінами у регіоні. Торгово-виставковий комплекс «Світ» – без нас просто неможливо. шановня така благодать як відпустка дається нам один раз на рік тому ми повинні подбати про те як найцікавіше провести цей період Звичайно, влітку ми мріємо про море, пляж і намагаємося приїхати з відпустки загорілими, такими собі шоколадками. Але як цього досягнути, щоб не завдати шкоди здоров'ю, про це і піде мова. Я запросила до студії майстра, який допоможе розібратися у всіх питаннях. Отже, знайомтесь Валентина Цикалова. Доброго вечора. Доброго вечора. Валентина, я хотіла би почати наш розговор з такого питання. Многие считают, что на пляж можно ходить с косметикой на лице, на губах, на глазах а другие говорят о том что лучше конечно косметику смывать и ходить естественными на пляж вот пожалуйста расскажите вы как мастер какого мнения вы придерживаетесь Ну давайте начнем с того что когда мы едем на море отдыхать то конечно косметики на лице должно быть как можно меньше обязательно мы здесь определяем большое внимание солнцезащитным средством которые защищаем и на лицо глазки мы не можем защитить но а так как старение тоже происходит, мы их можем защитить только на девочки, да, солнцезащитные, ну, там, с, которые защищают от ультрафиолета. А вот декоративную косметику, тени, румяны, помады. Э, но есть девчонки, которые не могут без косметики, поэтому есть... Такие классные средства, как основа под макияж, основа под тени, в которой мы ложится, она покрывается, защищает. А сверху уже наносим декоративную косметику. Стики для губ, которые тоже защищают от потери влаги. Солнцезащитные бальзамы есть, которые не видно, но они защищают. Защита обязательно должна быть. Потому что солнце, разрушает структуру нашей кожи на 40%. Представляете? Бытует мнение, что тональная основа, она выполняет какую-то защитную функцию. Вы, как косметолог, что можете сказать по этому поводу? Есть разные основы. Есть, которые содержат ультрафиолетовые защитные ингредиенты, то есть SPF 25, а есть, которые просто основа под макияж, то здесь нужно разбираться. Если это на летний период, конечно, должна быть. Все основы, которые содержат SPF, они жидкой текстуры, то есть они очень легко наносятся. Легкая текстура, потому что там имеются цветоотражающие частички, которые защищают преломление солнечных лучей. А, и поэтому оно как бы полегче. А другие основы, они уже поплотнее, там, то есть разные идут. То есть это можно посмотреть. И обязательно на упаковочке должно быть написано. Скажите, Сейчас. пожалуйста, если уж действительно женщина, девушка не может идти без косметики, какой должна быть тушь? Тушь э, водостойкая. Потому что течет, глазки часто подкрываем, поправляем, очки носим, потеют глазки. Но вы знаете, есть очень классные матирующие средства, матирующие салфетки мати, ну, да, в косметике, матирующие гели, которые предотвращают, которые контролируют выработку сальных желез. То, чтобы и немного, и немало. И в течение дня им можно пользоваться 2-3 раза в день, смотря сколько девушка ходит. И поэтому тогда не будет никаких вот этих, знаете, лишних вытираний на коже. Ну, вреда эта косметика не принесет коже? Нет, нет, Для кожи мы подбираем. Есть сезонное перепрограммирование. Зимой у нас кожа нормально сухая. А в летний период она жирно комбинированная. И мы тут перестраиваемся уже всю косметику, и крема мы меняем другие, и очищение у нас другое должно быть. Естественно, дополнительные средства, которые защищают нашу кожу. А правда ли, что духи, духи нанесенные перед тем, как вы выходите на пляж, они могут ожог принести коже нашей? Но ну, я такое первый раз слышу. Но духи – это очень густая консистенция, где добавлена да, смесь цветочной эмульсии. Вот, разбавлена 90% растворе спирта. То есть туда обязательно должны быть добавлены растительные жиры. Так как в духи входят такие, как антиокислители и красители, может быть, на них это не ожог, а аллергия. Ну, может быть, как бы, то вот есть у людей. Запах, аромат не меняет, меняет только цвет. Как бы добавляют их для этого, а в основном духи нет. И как говорят французы парфюм, да, наоборот, как бы это очень дорогой шикарные ароматы, потому что там входит более 200 ингредиентов, если там настоящие масла. И если даже у человека может быть аллергия, например, на лилию, на лаванду, то в духах, если есть там не будет, потому что там уже сконцентрировано, уже все не нужно, как бы отфильтровано, все брали, остались а чисто один там нектар, ну или вот называют еще эмульсия, да, цветочная. И поэтому аллергии быть не может, и на солнце ожогов от как такового нету. Потому что он не распыляет, мы его наносим же только на пульсирующие места. Но многие наносят и не только на пульсирующие места. И иной раз, если эти, эти духи или вода туалетная, она с распылителем, то есть брызгают, независимо от того, что могут себя покрыть даже с ног до головы таким вот распылителем, если он существует в туалетной воде. И не все могут пользоваться и не могут приобрести такую дорогую туалетную воду или такие дор дорогие духи. И, безусловно, пользуются ну, более дешевыми, с каким-то большим процентом спирта содержанием спирта в духах вот такие именно туалетная вода или духи они могут принести ожог нет, не могут. Вы знаете, у нас летом кожа горячая, тело горячее, и поэтому запахи мы берем легкой туалетной воды, и оно будет более ярко выражено. А на вечернее время или в зимнее время мы уже берем парфюмированную воду. Чем она отличается? В легкой воде там берется 12-17 процентов вот этой цветочной эмульсии, эссенции, а в парфюмированной 22-25. И поэтому когда жарко, тело наше горячее и запах более интенсивно от нас исходит. На лето рекомендуется легкие туалетные воды брать. И поэтому ожогов, конечно, не будет. А есть еще очень такие классные, как э, спреи, которые защищают. У нас э, часто, вот я столкнулась с тем, что женщины страдают онкологическими заболеваниями. Мажут подмышками, да, и закупориваются полностью поры, не выходит... В э, это выделение. В да. И поэтому закупориваться. Сейчас очень классные колонны, которые рассчитаны на то, чтобы э, облегчить, то есть запах убрать, а чтобы работа как бы все равно была. Потому что кожа выполняет еще и защитную и терморегуляцию, да, то есть на коже. И она дышит. Знаете, есть такой классный факт: если взять общую площадь нашего тела, то все это составит полтора-два квадратных метра. И на каждый сантиметр поры, ну сантиметр на сантиметр, будет 100 пор. Представляете? Вот 100 пор и каждая пора дышит. И поэтому мы, конечно, должны смотреть, какие у туалетного дома пользуемся, каким кремом, каким гелем, каким гель-скрабом там, да, наносим. Потому что это все впитывается и, конечно, вовнутрь. А потом. раздражений от духов и от туалетной воды не может быть в летнее время? Вы знаете, как таковых раздражений нет, если ими правильно умеренно пользоваться, то раздражений, конечно, не будет. А так как вот сейчас жара, да, 40 градусов, если много переборщить, конечно, вы выходите, все работает, да, поры все открытые, конечно, начинаем вытирать, начинает запах, оно смешивается, конечно, неприятно. И поэтому в меру должно быть всего, и тогда проблем никаких не будет сколько бы мы ни говорили о вреде ультрафиолета, лежащих на пляжах, не поуменьшилось. Ваш совет как мастера, какими средствами можно пользоваться, загорая на солнце, чтобы не получить ожогов? Обязательно с СПФ. Самый высокий СПФ, фактор, да, ультразащитный фильтр, он вычитывается в зависимости от того и подбирается, сколько человек пребывает на солнце. Самый высокий это... 30-35. Больше просто как бы не бывает. Если это по ходу за кожей, то мы можем уже в регулярную линию пускать 15-20. 25 вот тоже есть. Что это два. единицы 15-25? Это процентное содержание? Нет, это часы. Есть формула количества активного солнца. Да, вот у нас, как бы вы знаете, 24 часа в сутки, активный день 8 часов, а солнце всего бывает 6 часов. Как бы активно, то, которое мы можем пребывать, можно нанести вред нашему нашей коже, как бы нашему здоровью, и поэтому на вот эти шесть часов взяли и разделили количество ну, 40 градусов, да, у нас же лесостепь, у нас очень активное солнце, и поэтому взяли вот эту температуру, разделили на количество часов, и получается вот SPF и сколько можем. Если мы видим 180, это, конечно, подделка такого не может быть, такого фильтра mm -hmm. просто не существует. И тут мы уже подбираем. Если целый день человек пребывает, то, конечно, берем побольше. Если поменьше, как бы, то тоже не нужно как бы, слишком его много ну, переусердствовать. То есть защищать его достаточно. Но косметические средства, они подразделяются на несколько видов. Это и кремы, это эмуль, эмульсии, это лосьоны. Что, что Вы посоветуете? Чем лучше пользоваться? Обязательно в летний период мы используем гели-скрабы. То есть их еще умывают, называем пилинги. Какая особенность пилинга? нужно пользоваться обязательно вечером? Потому что если посмотреть на нашу кожу под микроскоп, там вы видите такие маленькие черепички. Это являются роговевшие клетки, но они еще являются, защищают нашу кожу от воздействия ну, окружающей среды. И поэтому их нужно. Как не крутите, еще у нас загар – это уже роговевшие клетки. Их уже нужно очищать, потому что кожу и же их не питать. Да, это красиво, мы ходим в солярий, нам нравится, когда кожа загорела. Но это нужно контролировать, чтобы позволялось коже регенерироваться, то есть восстанавливаться изнутри. И поэтому в летний период, два раза в неделю или даже три, мы можем использовать обязательно гель-скрабы. В народе часто девчонки используют э, очень хорошо кофе, Кофейный mm -hmm. вот, э, кофе с да-да-да, mm -hmm. добавляем его в гель. Очень классно отшелушивает, только обязательно это делать вечером, чтобы кожа как раз восстановилась, и мы убрали нормальный... Если мы утром много уберем, выходим, наша кожа как бы открытая. То есть у нас может э, получить как бы ну, не ожог, а неприятное покраснение, потому что убирается там до 3-4 слоев вот этих рогавейших клеток. Как мы пользуемся? Обязательно гель. То есть очищаем кожу, и на очищенную кожу наносим гель-скраб. После этого обязательно наносим увлажняющие средства. Я бы, конечно, рекомендовала в вечернее время. У нас есть классные средства э, успокаивающие гели после солнца. Они очень классные. Гель глубоко проникает в кожу и как раз проходит эту через черепичку и позволяет коже регенерироваться, восстанавливаться вот на ночь. А утром уже можно наносить либо солнцезащитный, либо какой-то увлажняющий гель. То есть тут уже ну, или парфюмированный, или такой, тут уже девушкам как бы на выбор. Но это обязательно нужно делать. Следить нужно, потому что, как сказала Коко Шанель, 40 мы получаем то, что заслужили. Скажите, да. пожалуйста, находясь на пляже, какими средствами вы посоветуете пользоваться? На пляже обязательно солнцезащитные. И сразу и гель брать, потому что даже в перерывах, если побыли на солнце, покупались, идем покушать, обмываемся, конечно, с морской воды, потому что она тоже портит. И наносим вот этот охлаждающий гель. Глаза защищаем очками. Очки есть даже... Кто не любит, там не видно. Есть прозрачные стекла, которые защищают это они не просто, мы их носим как защиту, да, чтобы не щуриться, а они еще защищают области вокруг глаз, потому что кожа очень нежная и защита нужна. А как такового крема по ходу за областью вокруг глаз нету, ну именно от защиты. И обязательно какие-то СПФ. это может быть либо крем, либо тональную основу, которая она очень легкая текстура, защищает ее на коже не видно, но она преломляет вот эти попадания. И обязательно бальзамы для губ тоже с СПФ. Блеск быстро смывается, а бальзамы держатся 6-8 часов. То есть их не видно на губах, а губки защищены. Это тоже очень такой нужный. Потому что шелушение на море, ветер, как бы песок. Знаете, бывает приезжаешь, кожа тоже очень тяжело восстанавливается. Лучше это предотвратить изначально перед тем, как ехать. Или на море, или купаться там на пляж. Нужно защитить. Существуют такие лосьоны и кремы специальные для загара пишутся. Вот скажите, а они не вредны? Чаще всего пишутся не совпадает с тем, что там находится внутри. И бывает, пишут, есть автозагары, которые, вот знаете, даже на руках остаются, плохо размазываются. То есть и вот mm -hmm. эти вредны кожи, потому что они в течение пяти минут проявляют. Представляете, как они глубоко проникают, э, проникают да? в глубь кожи и нарушают ее структуру, потому что оно держится очень долго. А есть такие классные загары без солнца, кремообразные. То есть оно выглядит как обыкновенный крем. Э, ими нужно пользоваться, конечно, до активного солнца лучше, потому что кожа подготавливает. Он помимо того, что кожа дает такой легкий цвет загара, э, он еще и защищает ее. То есть питает, защищает, и загар будет держаться все лето но всю зиму даже вот от плавок будет наноситься на кожу равномерно то есть не будет никаких вот знаете часто от обретелек или декольте не будет никаких переходов и мы получим как бы желаемый результат Хорошо. Без солярия. Скажите, пожалуйста, каким образом наносится такой крем? Специальная рукавичка, варишка там должна быть, или, или, или пальцами, руками можно наносить. Вот если это загар без солнца, то его можно наносить обыкновенно руками. руками. Он не будет оставаться, он легко смывается, легко да. наносится, приятный запах, имеет легкую текстуру. То есть, вы вышли с душа два раза в день, вы нанесли его на себя. А если, конечно, это какие-то вот другие такие, то, потому что я как-то имела неосторожность, еще, там, не знаю, мне было, наверное, лет. 15 Я взяла, хотелось мне, чтобы мне подгорело лицо. Я нанесла, у меня руки не смывались, я ходила с таким лицом, не знаю, наверное, месяц это точно. Я не знала, что входит туда в состав, почему так глубоко проникает, и оно даже не смывается. И поэтому тут, конечно, надо защищать. Но лучше, конечно, пребывать на солнце по пару часов в день. Классно после 12, где-то с 2 до 3 или вот до 4, когда солнце уже не такое активно, но не так палит, и будет равномерно легко постепенно ложиться загар. Это, конечно, лучше всякого солярия. И без всяких защитных средств? Нет, защитными обязательно. Обязательно солнцезащитный крем с СПФ мы наносим. Ну, безусловно, шляпа должна быть, головной какой-то убор ну, да. на голове. И, безусловно, какая-то гигиеническая или защитная помада на губах. Да, да, да. Очки. Да. Это да, то, о чем мы говорили. Это не исключать это каждый день. Потому что мы выходим, купаться всем сейчас хочется. Даже если мы не едем купаться, мы очень часто прибываем на солнце, ходим с маршрутки туда-сюда. Плечики пекут, все равно лицо попадает. Поэтому защищать и вечером восстанавливать это обязательно скажите, пожалуйста, если все-таки неприятность такая произошла, и мы сожгли свою кожу, какими средствами вы посоветуете пользоваться? Если это так, то это идет спасатель, как бы, да, помогает, который у нас покупает в народе, можно сметанкой, я знаю, тоже. Но сметана должна быть свежая, не должна она стоять сутки. Если она сутки, она уже теряет свое качество. И сметана, но она, она как бы просто снимет воспаление. В народе еще очень классное тонизирующие средства, как даже помидоры, огурцы. Можно на терку натереть и тоже положить. А а если это косметические средства, то можно использовать э, тоже охлаждающие гели. Прям один раз нанести, э, смыть, э, ну, к вечерам, когда вода, просто с прикосновением водой, кожа успокаивается. И вот эти гели, они позволяют как бы мягко наносить. Спреями можно пользоваться охлаждающими или нет? Можно спреями, но смотря какой спрей, смотрите, у нас, э, вот почему я делаю такой акцент, то что не часто совпадает то, что там внутри, и с тем, что мы используем. Нам кажется, что мы наносим на себя как бы хорошо. Смотрите по цене. Я всегда смотрю по цене, потому что если он стоит 10 гривен, ну что туда как бы и написано целая петиция, и ромашка, и все такое, как бы, конечно, там. Я сомневаюсь, что туда будут положены те ингредиенты, которые написаны. А твары трав уместны при ожогах? Или спиртосодержащие какие-то растворы? Нет, они будут еще больше раздражать кожу. Не нужно такого. Если, например, ромашка, ну, то это вы можете просто когда принимать душ, да, летней воды, просто добавить туда этот раствор и просто как бы снять стресс с кожи. Это мы можем сделать. А так именно горячая, когда кожа уже раздраженная, то лучше ее уже лишний раз как бы не тергать, не трогать. – Валентина, спасибо. И в заключении, пожалуйста, ваши пожелания всем, кто собирается в отпуск к берегу моря. – Я вам желаю классно отдохнуть. Лето – это очень классная пора. Обязательно защищайте свою кожу, не забывайте. Хочу опять повториться, как сказала Коко Шанель, как мы выглядим в 40 лет, так и заслуживаем. И поэтому любите себя, ухаживайте за собой, и все будет хорошо. До встречи! Дуже дякую за бесіду і гадаю, що нашим глядачам було з нами цікаво. Здоров'я вам, шановні глядачі та краси. Побачимось наступного тижня. Комплекс «Світ» – це широкий асортимент різноманітних світильників, люстр, бра, торшерів, садових та елітних шкіряних меблів. Пропонуємо ексклюзивні люстри та дзеркала за найдешевими цінами у регіоні. Торгово-виставковий комплекс «Світ». без нас просто неможливо.